Сегодня уже 29 марта. Вот. С утра я уже успел разгрузиться теми гиттербоксами с алюминием какими-то, не знаю, полуфабрикатами или деталями, там, непонятно. Вот, уже, собственно говоря, разгрузился. Вот. И, соответственно, загрузился. Ну, тут я недалеко, я в Хаме переночевал. Сделал паузу. Вот. И в Арнсберге разгрузился. Тут километров 40, где-то 50. Вот. И с утра доехал до Хама снова, вернулся и загрузился здесь 18 палетами с маслом. Вот. И сейчас еду на дозагрузку в Гютерсло. Там еще загрузят какую-то фиговину. Короче, получается сборный груз. Вот. Весь груз у меня в Берлин идет. Ну, по крайней мере, масло точно идет в Берлин. А второй я не помню куда. До загрузка. Короче, в том направлении. Так, сегодня у нас же среда, да? Ну, из-за того, что среда, то, скорее всего, что меня сведут в Польшу, потому что уже не останется времени, чтобы вернуться назад. Ну, кто его знает. Позапрошлой неделе, позапрошлые выходные, по-моему, это были. Стоял вообще то же самое, также ехал это в сторону Польши и должен был в Польше сделать выходные. А в итоге стоял на дороге, ну, тупо на трассе. Еще встал, короче, тоже было такое, что думал же. Был выбор такой, или паркинг на трассе где-то встать, или доехать уже до самой выгрузки там и где-нибудь в магазин зайти. Короче, решил доехать почти до самой выгрузки. Там по пути, короче, так все это я заранее так особо и не планировал. А по пути все так вышло, что, короче, остановился возле Алди. Там такой был небольшой, ну, паркинг, обочина. Ну и там и дорога, в принципе, вот как здесь сейчас идет. Там такая же дорога была. Обычная в городе. Вот, и, короче, встал там, ну, там до Алди метров 50 где-то было. От того, что я вот припарковался. Вот, так в итоге посмотрел еще посмотрел, что нормальный этот самый, ну, справа вроде как там какое-то здание было заброшенное, ну, индустриальное. Там, по всей видимости, какая-то фирма была. Вот она закрылась и осталось заброшенное здание. Ну, как заброшено, но все равно чье-то, но просто не рабочее.
Вот, в итоге не обратил внимания. Ну, слева какие-то там халупы были, я не знаю, там... Я бы не назвал... Я думал, это какие-то офисные здания. Ну, думаю, какая-то типа полупромки какой-то. Ну, там не совсем промзона, но... Похоже было на промзону. Короче, встал это... Ну, а я же иногда завожу в машину, чтобы... Ну, у меня же ноутбук работает. Короче, ноутбук, Webasto и прочее там заряжается постоянно, батарея разряжается сильно, и завожу, чтобы возбуждать аккумуляторы, ну, подзаряжать немного. Вот, так, короче, тоже это с первый же день, в субботу, вечерком, думаю, заведусь, это полчаса поработала, приходит уже дедок, это говорит, что типа заглуши машину. Заглуши машину, мол, типа, а то я сейчас вызову полицию, ну, полицаев. Ладно, думаю, блин. Думаю, короче, доколупался. Пришлось заглушить, короче. Думаю, загуглю, есть ли такое вообще, можно ли вот в Германии стоять заведенным двигателем или нет. Короче, нашел где-то, кто-то там пишет на форумах, где-то там обсуждают, короче, говорят, что типа есть такой закон, типа, что нельзя заведенным двигателем быть, ну, припаркованным, короче. Ну, короче, может выйти штраф, блядь. Очень интересно, да? Вот, и, короче, в итоге пришлось все выходные, уже не пользовался сильно ноутбуком, не монтировал, не рендерил, короче, ничего не делал. Провалялся 2 дня выходных на обочине, блядь. Да еще и Webasto решил не включать. А то с полицаями сложно спорить, как бы они тебе выпишут со штраф за какую-нибудь хрень, блин. Ну хотя я там как бы когда гуглил, то не нашел нифига, чтоб этого каким-либо мерам, ну, типа наказание подвергалось, вот это нарушение, типа прецедентов таких не было, вроде как никто никого не наказывал, а может и наказывал, но неизвестно, короче, не очень много таких случаев было. Ну, обычно на паркингах все заводят там, ну, по утрам, или, блядь, когда на выходных стоят, тоже фуры заводят, потому что это... Ладно, там легковые машины, но чтоб не прогревать их. Ну, от легковой машины тоже, в принципе, звука особо там и нету. Хрен знает, короче. Вот. А грузовую машину-то как ты ее ну, тупо завел и поехал, а воздух как накачать? Воздух ж там не будет держаться постоянно, блин. Даже там в новой машине воздух уходит со временем. Как бы это такое, блин. Так что такие вот выходные прошли уже. Зарекся себе вообще никогда в промках не стоять, никакой паузы. Только, блин, надо просто по пути заезжать на магазин, закупился и поехал на паркинг, и все. Просто я хотел вначале вообще отцепиться, поставить прицеп и тупо на голове съездить куда-нибудь в магаз, закупиться, чтобы не таскаться этими пакетами. Чтобы нормально закупиться. Ну, что-то влом было там перецепляться. Хотя можно было просто закупиться там и уехать оттуда. Хотя я не уверен, был бы там паркинг возле той разгрузки. Хотя там есть паркинг, ну, потом оказалось. Я-то не знал. А так-то был. Ну, единственное, что там уже стояли машины с утра, когда я приехал. Вот. Так что может быть такое, что и не было бы там места. Вот, и короче,
Такие себе выходные были, блин. Вот. И сейчас такой же момент, когда меня ведут в сторону Польши. Хотя я не уверен, что меня ведут в Польшу, потому что мне никто не говорил. Да я и не задавал вопрос. Ну, уже хоть пораньше, тогда просто все было, бля, впритык, короче. Ну, тогда времени вообще нифига не было. Да и плюс меня, типа, разгружать не захотели, поэтому я там и ночевал, короче. Так что, такие вот дела. Так и сейчас может быть какая-нибудь тема. 2 загрузки, уже шансы от того, что где-то там не разгрузят, уже вдвойне. Ну, зато сейчас, хоть сейчас только среда. Вот. Так что времени на все прилично должно хватить. Среда, четверг. Получается, сегодня доезжаем до первой разгрузки и завтра разгружаемся, скорее всего. Это уже четверг. Все, и четверг, пятницу можно найти что-то на Польшу туда или еще что-нибудь. Короче. Потому что что-то у меня желания так стоять нету. Хорошо, что хоть тогда было тепло на тех выходных. Ну так, относительно. Потому что если долго не прогревать машину, то в машине холодно становится. И не пользоваться вебастой там. Потом еще пришел к себе в офис, ну, они ж меня должны были свести в это, ну, то есть я не могу больше там 3 недель работать невылазно в этом, где-то в Германии или еще где-то. Вот. Короче, заходил в офис, думаю, посмотрю, что у меня на там ошибки по Tahoe, ну, на компьютере в офисе, который. Там, короче, была ошибка, то, что я не сведен был вовремя на базу. What's going on? Can you tell me what it is, please? I'm not that slow.
Все, подъезжаю я уже к месту к выгрузке, точнее второй загрузки, до загрузки. Тут какая-то транспортная фирма. Вот, что-то интересно будет, что за загрузка, потому что мне говорят, что надо второй груз что-то сделать, чтобы можно было то, что я первое загрузил, разгрузить первым. Поэтому мне предлагают как-то это сделать. Что-то у меня есть смутное сомнение, что вряд ли у меня что-то получится. Как всегда, когда я начинаю снимать, идет дождь. Начинается на картинке мыло, потому что GoPro-шка, она не терпит темноты. Так, собственно говоря, мое место загрузки где-то тут. Где-то тут. А, вот оно, да. Вот эта фирма. Тут СТС, транспорт, логистик и какая-то заправка еще. Сейчас что-нибудь найдем. Вопрос, как туда попасть. Тут вроде как... А, и там тоже можно грузиться. Непонятно, короче. Непонятно, где у них бюро. А вот, вижу, да. Раз там нельзя вставать, встанем прям по центру. Так вот. Все, ладненько. Пойду регистрироваться. Загрузился я, короче, на этой экспедиции. Вот это вот СДС, транспорт и логистика. Вот. Загрузили меня вот такими вот заборами, как, ну вот стоят вот. Ну как, когда ремонты идут, обычно, ну такие ставят, когда в городах каких-нибудь или, да и не только. Вот такие вот, ну типа белые заборы с красными такими отметинами. Типа ремонт дороги там. 2 пачки положили. Единственный минус в том, то, что они хотели их пихнуть назад, а там такие пачки 2,5 метра на 2,5 метра. Короче, квадраты такие. Вот, и если их просто положить, я уже то, что спереди груз, никак не достану. А у меня то, что у меня вот первая разгрузка идет, ну, точнее, первая загрузка идет и первая разгрузка. Вот, а эти вот заборчики, это идет уже вторая разгрузка. То они, короче, меня перегрузили там спереди палеты назад переставили. Ну, тоже такое себе, блин. Там это масло, ну, короче, писец какое неустойчивое. Ладно, посмотрим. Буду аккуратненько ехать. Такая вот фирма. Ну, в принципе, нормальная фирма. Ничего не скажу. Все прошло гладко, можно сказать. Можно договориться, все обсудить, блин. Короче, нормально все. Ладненько, буду выдвигаться уже. А то ехать еще вон там 571 километр ехать мне. Мне надо в 7 утра где-то быть на первой разгрузке там в Берлине.
А до первой разгрузки у нас сколько тут? 482 километра, так что такое, короче. Может, сегодня куда-нибудь доеду. Единственное, что просто проблема встать где-то. Уже 3 часа, 15 часов дня, короче, и через 4 часа я уже, или через 4,5 часа я уже нигде не встану. Особенно на двойке там, возле Берлина. Там хрен знает, где надо парковаться. Ладно. Ребят. Стоит, короче, весь Ганновер. Перевернулась он легковуха. Непонятно по какой причине. Может, что-то с этой фурой не поделили, хрен его знает. Да, походу. Что-то у него там спереди отломано. Короче, простоял тут 40 минут. Вот, а это только Ганновер. То есть я где-то 100 до 200 километров только проехал. Разгрузился я, короче, на первой выгрузке. Вот в Берлине. Тут достаточно тесновато. Едем теперь на вторую. Пришлось, конечно, вручную разгружать.
с неэлектрической рохлей, блин. Мне интересно, у нас, помню, как-то писали в группе, то, что вот мы по законам, типа, не можем разгружать, ну, там что-то, короче, свыше там, скольки-то там, я не помню точно сколько там, килограмм, короче, не электрической рохли такой. Интересно, это на это распространяется? Или это только в Польше, блин? Столько вопросов и нету ответов, блин. Ладно, осталось пережить Берлин, и дело в шляпе, бля. До выгрузки отсюда второй это 88 километров. Нормально, в принципе. По крайней мере, вроде как успеваю по времени. Хотя город непредсказуемый, блин. Все что угодно может быть. И пробки, и что хочешь. Вчера припарковался тоже на паркинге. Ну, уже я где-то припарковался, было где-то, сколько там было, где-то 7:30. Вот я уже так подумал, что я сейчас остаю 45 минут и будет 8:15. Вот, а 8:15 это уже, считай, 12 часов, как я работаю. И в итоге я могу просто-напросто это... Ну, короче, поеду еще 2 часа проеду и вообще паркинг не найду. Вот, или буду его искать все эти 2 часа. Тоже как вариант. Что может быть. Решил, короче, это... стоять, где стоял, а припарковался я, короче, на этот, ну, я так понимаю, там зона для негабаритов. Вот, то, короче, такой себе отдых. Там мало того, что площадка, ну, типа, зона для негабаритных этих вот, ну, короче, негабаритов, так еще и рядом дорога, короче, ну, там нету ни забора, ну, для шумоотделения, короче, этого. То, считай, на автобане спал целую ночь. Что достаточно грустно. Ездили машины всю ночь. Ничего, беруши спасает. Ну и, соответственно, стоял, короче, это, думал, блядь, что сейчас это могут в любую минуту выгнать оттуда, как минимум. Не габариты, которым надо это припарковаться, короче. Ну там, я как посмотрел, там где-то через часа 2, как я припарковался, там только один негабарит стоял. И больше желающих не было.
300 meters, turn right. Потом уже ближе там к 10, ну я где-то 10:30 только, может, лег. А не, 10:30. Надо было там домонтировать пару моментов на видео. Видео закончить, чтобы в рендеринг отправить. Короче, такое. Так, меня зажимает маленький смарт. Что делать? Давить или нет? Они тут, я не знаю, какие-то сумасшедшие, по-моему, в Берлине, бля. Их ничего не останавливает. Сейчас ворота выходил, закрывал, ну, двери в прицепе. Ну, что там только узкий был заезд, что там даже двери не закрыть. Надо было выехать оттуда. Тут какая-то дурочка, блядь, меня чуть не на капот не посадила, блядь. Тут один ряд, ребята, нахуй. Тут нету двух рядов, блядь. А вообще пофигу. Вот такие вот дела, блядь. Едет с ребенком там какое-то чудо, блядь, не блядь. Похер вообще. Короче, такое себе, блядь. Это, короче, на том паркинге, где я стоял, там все это тоже, смотрю, фуры поостанавливались. Тоже на ночь. Но все равно одно дело, когда ты спокойно ложишься и все нормально, не думаешь об этом, а тут так начинаются вот эти мысли, блядь, а вдруг там тебя выгонят нахрен с этого паркинга или еще что-нибудь такое, блядь. Я бы не сказал бы, что это, блядь, нормальный отдых. Так, короче, ночью еще проснулся. А потом разбудил будильник. Короче, такое. 4 часа поспал где-то. Тут знак 30. You are over the speed limit. Ну я что-то смотрю, что никого знак 30 не останавливает. Там сзади чудо хочет еще быстрее, походу, ехать. Выглядывает. Не люблю я большие города, особенно по Берлину ездить.
печальный себе город такой. Ну, не то, что печальный, а то, что, блин, очень много машин. Да, наверное, в любом большом городе, в любой столице, блядь, 300 meters, turn right. езда на машине, это, блядь, ну, такое себе, блядь, развлечение. По мне, так лучше ездить на каком-нибудь общественном транспорте, типа метро, или, если есть, или поезде, ну, в любом, короче, кроме машин этих. After 50 meters, turn right. Я когда в Питере жил, то я больше любил ездить на метро, чем, блядь, на каких-либо там, или там на своей машине, блин. Для меня всегда была загадкой вот людей, которые едут там с работы или что, блядь. Я не знаю, им то ли статус не дает ездить на метро, или что, хрен, короче. Не понимаю я таких, короче, которые вызывают такси в час пик. Типа, блин, такси будет, например, быстрее ехать, чем, блядь, ты на своей легковой машине там. Ну, короче, такое себе. В итоге это все получается так, что, блядь, такси стоит в пробке, блядь, все на нервах там. Все хотят там доехать куда хотят, блядь. Наверное, статус не полагает, знаешь, мы такие вот, типа, крутые, блядь, и на метро, блядь, нам не полаген ездить, блядь, ебать. Там простой народ ездит. Одно дело ехать на метро, там, блядь, полчаса, блядь. Ну, там город пересечь, по-моему, 40 минут где-то метро идет. Ну, сам, это большой участок. 40-45 минут, наверное, мне кажется. Потому что я ездил примерно тоже на дальнем расстоянии там. Вот. А другое дело, ты город пересекать на машине. На машине это займет часа 2-3 в час пик, на. Если не больше, если какой-нибудь аварии не будет такой, что все стоять будет. Continue straight ahead. Короче, выехал только на объездную Берлина, на 10-й автобан. И сразу же пробка. Как говорится, бля, ничего нового. 8:58 утра и все стоит. Не пойми из-за чего. Уже без 5 минут 6 вечера. Я, короче, разгрузился. Эти, две выгрузки, которые у меня были. Одна в Берлине и вторая за Берлином, там, по двойке. Точнее, по 12-ке. Не помню, как там городок называется. Там какой-то... Не помню, короче. Выкинул ту оставшуюся часть груза и... Короче, переехал через границу, загрузился здесь в Польше, блин. Вот, можно сказать, там легким грузом там. Что-то, наверное, связанное с этим. Короче, запчасти, наверное, какие-то там, блин, на Шкоду. Вот, выгрузка у меня в Чехии завтра. Вот, я уже проехал какое-то расстояние. Не знаю даже сколько. Короче, 3 часа где-то проехал километров. Сколько за 3 часа проедешь? 240. Да, где-то так. Вот. Ну, у меня уже время кончилось. У меня уже кончились все сокращенные паузы. Вот. В итоге я не могу больше уже 13 часов работать. Вот, и делать паузы, короче, 11 часов. Вот. Поэтому время кончилось, можно сказать. Там, конечно, можно было бы еще дальше проехать, но еще дальше я уже бы не нашел бы ни паркинга, да и
времени у меня нифига не осталось. Короче, такое себе, блин. Надоело уже стоять во всяких чигирях. Хочется уже нормальных паркингов. Я уже забыл, как они выглядят. Вот. Там, где есть туалет и душ и все удобства, блин. Вот. Стою тут недалеко от Лигницы. Наверное, километров 10, наверное, от Лигницы. Паркинг, конечно, такой, блин, тесноватый. Мало того, что елка сделана, так еще и спереди сделали парковку для фур. Вот и фуры стоят. И тут здесь выезд такой, блин, короче, узкий достаточно. Вот, короче, чтобы выехать, надо максимально протягивать вперед и выезжать там плотником к фурам, которые там стоят. И на этом поглядывать, чтобы хвостом не поснимать зеркала у соседних фур, короче. Не знаю, кто проектировал эту тему всю, блин, но сделано очень узко все. То есть в идеале надо выезжать, и в идеале надо парковаться, короче. И место в идеале чисто вот под фуры. Но зачем они там спереди сделали, я вообще не понимаю. Потому что когда выезжаешь, то, блин, такое стрёмно, короче, выезжать со всеми этими тесными местами. Ладненько, ребятки, буду я отдыхать. То что-то я подустал. Так что всем пока. До скорых встреч. Не забывайте подписываться на канал, проставлять лайки, чтобы продвигать как бы канал и видео. Прожимайте колокольчик, чтобы не пропускать следующие видео. И всем пока. Удачи вам в ваших делах.